память. Стихотворение сочинили Букина Надежда и Букин Егор. Читает Букин Егор. Выла, скулила, скукоживала, землю била зноб. В небе метались птицы треуголки, голося ужасающе. Так она звала, и они ушли. Папа, братья. Детство? Да. Мы играли в войну и медсестер. А потом тишина. Слезы, радость, песни. Все ждали. Немногие дождались. Забуду ли? Нет. Я умру с этим. А ты живи, живи. Ты так похож на моего папу. Правда.